Любовь, мне 61 год. Вы знаете, продукт кушаем 11 месяцев. Благодаря этому продукту я избавилась сама, честно говоря, тоже постранила. Вот юбку одела, которая уже 5 лет лежала сегодня. Одела, даже сама удивилась. И вы знаете, 8 килограмм минус. Пошла коррекция тела. Мне очень нравятся мощные мои руки. Такие руки были мощные, стали уходить. И вообще классно. Аллергия прошла, протрузия грыжи не беспокоит, головные боли, шум в голове вообще не беспокоит. Шум в голове мне на протяжении года было. С утра до вечера звенело. Вот последний год я ходила к невропатологу. Уже говорю, в чем причина? Мне говорят, это у вас гипертония. Поэтому, ну вы знаете, целый день у меня давление нормальное, день нормальный, неделю нормально, а в голове шумит. И все, и только вот ЛВ и акселерейт, я, конечно, сразу уже продукты начала пить, и только благодаря вот этим продуктам я, конечно, начала вот это вот все получать результаты, вот благодаря этому продукту. Вы знаете, у меня семья вся полностью аллергетики. И я, конечно, когда мои внуки узнали, и открылся нос, у деда открылся нос, все счастливы, они всегда были с каплями, все время капли в нос, постоянно у нас везде, во всех углах, в холодильнике по 20 на поздоровение лежало лично для мужа, в месяц он использовал. На данный момент он это не использует, но самый фантастический результат моего мужа, я счастлива, вы знаете, у него на протяжении 20 лет он страдал алкогольной зависимостью, он мне дал разрешение об этом говорить всем. Вы знаете, да, и на протяжении последних вот 10 лет он уходил в 15-дневные запои. Это было страшно для него самого. Вы знаете, очень страшно смотреть, когда твой любимый человек рядом, и он не знает ничего сделать. На протяжении, вот мы с ним 31 год живем, на протяжении 20 лет мы кодировались, ходили, и наркологии были, последний раз были на Макатаева наркологии, он сам уже пошел, сам просто уже не мог избавиться, и все равно он не смог выдержать. Алкогольная зависимость настолько была сильна, что он 5-7 дней себя чувствует счастливо, а потом на 8-10 день начинает нервничать, все его возрождает. И вы знаете, я благодарю вот эти таблетки, капсулы, я счастлива. Я всегда говорю Алику Капралову и вообще всей планете, и Андрею, с Алитой. Алиту я услышала и пришла к ней, поверила вот этому продукту, начала кушать, говорю, счастлива, что я это услышала, и что моя семья, вот муж мой избавился от этого. И вы знаете, он сам сейчас очень довольный. Я не скажу, что он совсем бросил пить, но он пьет уже 20 дней, 25, может быть, трезвый. 2-3 дня в запое последний. Все, выпил 2 дня, все, и он опять останавливается спокойно, работает, ездит, очень в движении, все, он сам на самом деле сейчас, он сам счастлив. Я сегодня СМС говорила его сыну, рассказывала, он уже раздраженно не принимает эту информацию, он понимает, что с этим надо делиться. На самом деле вот этот продукт снимает зависимость, алкогольную зависимость, вообще не только алкогольную, наверное, и в любую зависимость, у кого какая есть, она помогает бороться. Я счастлива, конечно.